Ребятки, всем здравствуйте. Хочу показать вам, какие красивые пионы и клумба какая заросшая. Заросла моя клумба. Одну часть прополола, вторую нет. Георгины уже повсходили. Ирисы какие красивые тут. Сегодня у нас воскресенье. Вчера была суббота. Вчера работали в поте лица и камеру в руки не брала. Позавчера в пятницу. Вот этот участочек обработала я. Вот там, где я перец сеяла под стекло. Ну тут перец мало его. Раз, два, три, четыре, 5 штук. И там он тоже. Стекло разбила я. Укропчик у меня тут 3 рядочка. В общем, выкопала я щавель, вырвала. Там 2 кустика клубнички. И посадила я тут гладиолусы у меня оставались. И ноготки. Вот там немножко. Тут чуть-чуть и там. Все. Так, а вчера я готовила до обеда кушать. Вот, потому что у нас был работник. Вот тут кого-то съели перья. Был у нас работник, я готовила кушать, потом с ног свалилась, легла, поспала немножко. Проснулась, и мы до вечера на огороде были, пололи. Тут утром Саша тоже дополол этот фасоль. Ну, в общем, у нас прополанный огород. Такие-то дела. Такие красивенные кустяки, но они уже начинают цвести. О, уже первый пошел, называется. Будут цвести. И тут он тоже. Красавцы. И тут. Вот, и видите, уже цветут у меня тут. Такие-то дела. Ваня отнес мне стирку, помог, потому что сама я... Здрасте. Здрасте. Ты со мной идешь? Да. Ну, пошли. Спина у меня прихватила. Блин, капец. Сегодня взяла ведро с водой и поставила. Не смогла удержать. Что оно такое? Чем меня помяли неудачно. Ходила, когда к врачу в больницу. Сейчас я вам покажу, что вчера тут сделали. Работники. Работник наш. Вот, Настроя ребята. было. Настрой, и ты тоже был? Да. Да. Вот. Припаяли тут такие всякие штуки, поставили. Краны. Все раз в одной комнате сразу 4 крана. Сейчас могу все объяснить, как все тут работает. Вот смотрите. В общем, здесь будет стоять газовый котел. Угу. Вот сюда будет вода в систему закачиваться. Угу. Вот сюда. Всё? Это самое основное. Угу, понятно. Тут остальное вот это краны, прикрывать воду и так далее. Ну все шатается, Ну, болтает. так, смотри, на веревке пока что держится. А его надо будет как-то закреплять? Да. По всей системе пока что краны закрываны. Понятно. И на батарее. и так везде. Это Ваня тут разбил вчера шиферину. Неважно, да, целая шиферина, ехал тачкой. Не мог ехать по досточке. Я что, виноват, что я такие жирные? И Я тут скажу, мне заварили. надо начистить. Да, жирные, заварили тут. А, вон оно как открывается. А я-то думала. Закрывай. Понятно. В общем-то, процесс идет. Пошли. Пошли. Ну, не наступайте на шифер. Сейчас огород. Я всё вчера повыдала. Да, пособирал жуков, только не всех. Немножко огорода покажу. Пройдемся по огороду, что мы тут вчера пололи. Ну, вчера погодка такая была хорошая. Да и сегодня прохладно. Цветы растут, только тут не повсходили что-то. Что-то так они слабо поздненькие они. Ну, посмотрим. Тут очень разнообразцы какие-то. Чайная роза начала цвести. Вот. Уже бутончики. Красивые такие. Ежевики будет. Море ежевики.
Малина, тут ей хорошо. Вот не надо было там нам малину садить. Вот тут, видишь, как вот тут надо было ее садить вот так. Вон, там, вот так надо было ее садить. А мы насадили среди огорода. Вон. И что теперь? И что теперь? Хоть выкапывай. Вчера доставали последний рядок клубники от пырия. Зарос рядок, стекла клубника, но откопали, потому что дальше пойдет. Пропололи клубнику. Ну, конечно, не идеально. Тут еще можно ходить и полоть. Ну, уже просто я устала. Я сама ее вчера первый раз Саша полол. Вчера я. Ваня так помогал, конечно, слабенько, но вот. Хорошая клубничка будет такая нормальная. Много ягодок много будет. Наедимся, это точно. Чуешь, мам? А. Там біля трави маленькі ягодки, а тут там, де мало трави, тут такі великі. Да. Лук вот этот я оборвала, потому что он лег мне на этот лук. Срезала 2 рядочка петрушки, выбросила, она пошла в стрелки. Ну, эту тоже надо срезать. Просто хочется мне, чтобы хоть на зелень была какая-то, веточку сорвать. И, не знаю, может лоточек хоть наморозить. Укропа нету. Хочется укроп, лук и петрушка. В лоток и наморозить. Крыжовника тоже очень много. Хочу закрыть крыжовник с мятой. Пробовала. У Галюсика пробовала. Галя, тебе привет. Вкусно очень. Я спочатку Так. подумав, що це якийсь бур'ян росте, потім. Да подсолнухи он подсходили. Будет даже у нас виноград в этом году. Будет даже виноград. Вчера картошку допололи. Вон, видите? Немає де пустися. Виноградик будет у нас. Это Молдова. Ребята, виноград Молдова. Так, что там еще? Вот тут мы все тоже высыпали в цветах. Потому что вот наша ромашка. Теперь ее видно, видите? А це моя ідея була. Твоя, да. Лепестки майоры, а в середине чернобрывцы. Твоя. Гладиолусы пропололи. Вот. Анютины глазки принялись не все. В общем-то, было их тут намного больше. Осталось 1, 2, 3, 4 кустика. А скільки було? А вот так было тут, и тут, и тут, и тут так. Было много, да. Да, було красиво. Не принялись. Надо бы их полить. Надо бы полить. Вон и яблоньки будут. Яблочки первые будут. И там грушки навязались. Классно. Так. Ну, будут, да. В этом году уже чуть-чуть будет. И груши, и яблок будет. Помидоры падалишние. Надо их порассаживать. Смотрю, есть. Арахис тоже насмотрели мы с Сашей. Тоже есть немного. Капусту надо рассадить. Может, рассадим сегодня. Горох росте. Да, горох росте. Вот тут я хочу арахис показать. Оце? Да. Вот это он. Надо вот это прополоть руками. Вот Да, так. бурьян. Раз. Вот это руцами надо сделать вот это дело, Ваня. Вот тут арахис руками прополоть. Щось він у мене. Я не знаю, Не то один, вырывайся вот скорее. еще один кустик. Еще один. То ли рано мы его кинули. А вот еще один небольшой, маленький. Чуєш, мам? Що у мене без коріння виривається? Аккуратно надо и вырвется. Так, редиской я недовольна, потому что что-то она пошла в репу. Вот же она все уже, она не будет редиски. Вот это уже все. Ну вот это одна маленькая есть. Не знаю, что с ней будет. На, пойди выбрось туда. Или туда на кучу. Бурячок 1,5 рядочка. Огурчики. Помидоры. Вот надо рассадить помидоры срочным образом. Видишь, какие это падалишний помидор. Но его можно же рассадить. Потому что он стечет. Его надо срочно. И вот это что же помидоры? Да, не трогай, Ваня. Это что же помидоры? И вон помидоры. Надо их рассадить. Тут пошли помидорчики. Подкормила я их. Они ожили.
Перчик тоже такой. Ну, перчик что-то желтеет лист. Может, я его рано подкормила. Картошка наша. Вот. Тут как бы не очень, а там таки нормально, хорошо. Зашла, мы вчера пололи. Я жуків збирав. Да, ти жуків збирав, ти вже казав, уже третій раз кажеш, що ти жуків збирав. другий, мама. А Ваня жуків збирав. Так, отут поработай. А Ваня жуків збирав. Ой, вчера был день рождения у моей свекрови. Я ей позвонила, но видео не снимала, даже не брала, я же говорю, руки, камеру. На, Ваня, вот это. А что ты тут бросил? Я подумав, хай тут і полежить. А тут положил, тут хай положи. Поэтому сегодня, хоть и с опозданием, но все равно и выйдет с опозданием видео. Я хочу поздравить Надежду Михайловну, хочу поздравить с днем рождения, пожелать ей крепкого здоровья. Вот. Чтобы все ее мечты, желания сбывались, чтобы каждый день ее был необычным каким-то. Ну так, конечно, не получается в жизни, да. Но все равно для себя надо что-то находить необычное. Вот. Всего-всего самого наилучшего. Самое главное здоровье, здоровье, здоровье. Всех благ. А я черепаху бачив. Да? Руду нашу, да. Молодец. Вон стрелки на луке уже надо оборвать стрелки. А чому ми оцю траву не скосимо? Вона красива, типа. Не знаю, это Саша тут по траве у нас хозяин. Так, ну все, ребятки, обход сделали. Пошла я заправлять машинку, еще встретимся. А, забыла вам показать, еще бачок вот пришел нам. Итак, Ну, вообще-то канистра, это алюминиевая канистра, самодельная. Мы выписали ее на OLX. 400 гривен она стоит. Это бронзовая крышка, да? да, бронза. Бронзовая крышка. Нержавеющая сталь весит около 10 килограммов. Ну, в общем, нам надо было 10-литровая, а пришла, ну, а у него не было 20-литровая. Сделана качественно, хорошая. Да, и важка. Ну, и надо будет ее как-то, не знаю. Саша говорит, она тут будет висеть. Не, все, бачишь, все, выход на бачок пишу. Выход на бачок. Я счастлива. Тут будет бачок, тут будет бойлер или что у нас там будет. Я говорю, есть, делают эти, ставят двухконтурные котлы вместо бойлера. Ну, не знаю, надо узнавать. Я не в курсе всего этого. Что напида? Ну, это якось... Ну як, ти літом тобі треба тепла вода. Ти що, будеш котел топить, что ли? Ну, я не знаю. Короче, не знаю я. В общем, будем узнавать. В общем, хотели резать эту канистру, потому что она большая. Но потом решили поставить такую. Решили поставить такую, и хорошо. Вот щавель мне еще надо повесить. Смотри, пчела. Пчела. Ты пчела, я пчеловод. Ты давай езду. Сегодня у нас в районе Кобзарская свята. А мы не поехали. Да, мы не все равно. А мне все равно. Аттракционы, попкорн. Да. Так, все. Сусіда взяли. Саша, а ей надо отдыхать? Отдыхать ей надо? А траву загребать уже? А? Взяли попользоваться. Заросли мы вообще, капец. Оно ровненько покосит сейчас. Классно. И будет красота во дворе. А то, что там и заросли совсем, да, Ваня? Вон, как позарастали. Сейчас покосится. Все будет ок. Да? Ваня, завтра тебе вот цветы будем срезать. А ну вот это ведро еще, Ваня, убери отсюда. Они ну, уже сыпятся, я не знаю. Нарежу я тут завтра или нет. Думала, белые распустятся. Нет, не получается. Маки вон такие красивые стоят.
Так, ладно, сгребаем. Сгребаем травичку. У меня слишком хорошее настроение. Можешь мне его испортить? Жук жалко. А у нас буде своя газонокосилка. Вообще-то.